я там уже технические перерывы, блядь. Там, ну так заедь на моечку, блядь. Да ну понятно, что по пути там пересекать. Ну, я поехал в Катюшу, сейчас вот знакомого, может, довезу. Далеко идешь? Привет. Привет. Я на них. Куда вот? А, сюда, зато в Катюшу поехали. Не, мне на работу зайти надо. А, понял, ну давай. А потом туда. Ну, давай, давай. Что ты говоришь, Антон? Что пиво? Так, блядь, а хули делать? Сейчас он пиво, бокал пива и за компьютер, блядь. Да я ж не торопясь, блядь. Слева сухарики, справа бокал пива, блин. А перед сном тоже жрать, вот тут уже через силу что-нибудь сейчас засунешь, блядь. Я вот на трассу выезжаю, сейчас в Катюшу заеду, ровеньки возьму, блядь. Давай, до завтра.